Здравствуйте, дорогие мои подписчики и гости моего канала. Я рада приветствовать вас на своем канале. Сегодня мы с вами будем готовить очень вкусный пирог. Татарский пирог называется котлы-паштет. Для этого пирога нам понадобится 400 грамм муки, вот здесь я просеяла, 180 грамм масла сливочного из морозилки, она замороженная, одно яйцо, 180 грамм сметаны, столовая ложка сахара, чайная ложка соды, пол чайной ложки соли и 500 грамм повидло. Повидло я сама готовила, у меня на канале есть, как это делается. Сейчас будем натирать масло. Масло надо обязательно, чтобы было замороженное, иначе его очень тяжело натереть. Масло я натерла. Сейчас из муки и масла будем делать крошку. Добавляем все сухие ингредиенты. Тут сахар, соль и сода. Добавляем яйцо, сметану. Будем месить тесто. Вот такое мягкое эластичное тесто я замесила. Сейчас уберем ее в пакет и в холодильник на 30 минут. Наше тесто отдохнуло. Сейчас будем его раскатывать, делать пирог. Наше тесто делим на две части. Ну, побольше. Ну, чуть-чуть побольше сделаем. Это будет у нас нижняя часть, основы. А эту часть поделим на 3. Сейчас будем раскатывать тесто. Вот такой толщины примерно тесто должно получиться. Делаем небольшие бортики. Кладем нашу начинку.
Это повидло, как я уже говорила, это домашнее повидло, это я сама делала. Очень вкусное яблочное повидло. Всем рекомендую попробовать тоже летом, когда вот осенью, когда очень много яблок. Попробуйте тоже приготовить. Очень вкусно. И чай попить, и для пирогов тоже хорошо, и для ватрушек хорошо. Толстый слой не делаю, средний. Сейчас будем раскатывать второе тесто. Вот такое тонкое тесто я раскатала. Между слоями тесто должно быть тоненьким. Сейчас опять кладем второй слой начинки. Три слоя у нас получится. Трехслойный пирог будет. Так, 3 слоя повидло я намазала. Сейчас буду закрывать пирог. Край пирога вот так вот делаем защипами. Вот такой пирог у нас получился. В середке сделаем дырочку, чтобы крышка не поднималась. Так, смажем растительным маслом. И посыпаем сахаром. Печем при температуре 200 градусов, пока не зарумянится, но где-то 25-30 минут. Наш пирог готов. Вот такой вкусный, красивый, очень аппетитный получился. Сейчас мы его попробуем разрезать. Он уже остыл. Горячим его резать нельзя.
Ну, смотрите, какой пирог получился. Очень вкусный, очень аппетитный, нежный. Тесто такое мягкое-мягкое. Попробуйте приготовить. Он просто тает во рту. Очень вкусный пирог. Я вам просто рекомендую. Попробуйте приготовить. И у вас все получится. И не забывайте подписываться на мой канал, ставить лайки, писать комментарии. До свидания. Большое всем спасибо.